Вас приветствую на своем канале. Вы на канале Рецепты от Никиты. Хочу вам предложить компресс от кашля. Вы сами знаете, сейчас наступает пора, все кашляем. Нам понадобится 1 столовая ложка сухой горчицы, 1 столовая ложка растительного масла. У меня не рафинированное, тут не важно. 1 столовая ложка уксуса, у меня 9%. 1 столовка меда. Получившуюся массу мы с вами перемешиваем. Вот что ценное у нас есть. Но получается довольно-таки жидко на компресс. Мы с вами будем добавлять муку. Но муку добавляем постепенно. Здесь понадобится 1 ложка или 2. Вы смотрите сами, насколько жидкий у вас мед и какую порцию вы делаете. Добавляем по ложке и перемешиваем. Такой компресс делают в основном на ночь, перед сном. На полчаса оставляют, на 15 минут, иногда даже на всю ночь, насколько у вас ужасный кашель. Такой компресс вылечивает даже прям совсем, знаете, как собаки лают, который не дает кашель даже спать. Для компресса жидковато. Добавляем мы с вами еще муки. Когда нужно, вымешиваем руками. Но у нас должна быть однородная масса. Сильно крутое тесто я вам советую не делать. Оно должно быть эластичное, но также не приставать к рукам. Ну вот посмотрите, тесто наше готово. Оно к рукам не пристает, эластичное, хорошее. Нам понадобится любая ткань, желательно марлечка в 2 сложения. Мы кладем лепешечку, распределяем ее по ткани. Как нам надо, просто ее закрываем. Все. И вот этой стороной мы кладем на грудь, на бронхи. Чем-нибудь шарфиком или чем-нибудь прижать. Все. Или просто положите и полежите. Смотрите телевизор. Ну вот и все. Эффективное средство. Очень хорошо помогает. Я вам советую. Затрат минимум, а пользы-то много. Вам не приходится пить какие-нибудь микстуры и глотать таблетки. Состав минимален. А душу-то греет как хорошо. Да главное, используй. Пробуйте. Будьте здоровы. Пока-пока. Видео, конечно, содержит ознакомительный характер. У кого аллергия на какие-нибудь ингредиенты, проконсультируйтесь с врачом.